А сегодня мы поговорим про омедненную проволоку SV08G2SO. Проснись! Предназначен для сварки длинной дугой на токах до 500 ампер. Применяется в производстве металлоконструкций, машиностроения и судостроения. Варим преимущественно в углекислом газе, только черный металл. Выпускается в катушках 1 кг, 5 кг и 15 кг. Преимущество омедненной проволоки: улучшенная проводимость, повышенная стойкость к коррозии, более легкое плавление, чистота сварного шва. Рекомендуем Foxweld.